Всем привет, гости, подписчики моего канала. Кто не подписался, прошу подписаться. Ставим колокольчик. Значит, проблема в следующем. Выворачиваем руль влево, бывает лево, либо вправо, либо в две стороны. У нас создается скрип такой неприятный. Еще когда вылазим с автомобиля, скрип создается. Слышим, что в передней подвеске, а где именно, не можем понять. У меня был такой скрип. Сейчас я покажу, как я его нашел, как я его предотвратил. Для начала нам понадобится шприц с маслом. Обычное масло автомобильное для мотора с иголочкой. И понадобится ВД-40, либо аналог ВД-40. Значит, берем ВДшку, пропшикиваем сверху стакан. Идем проверяем руля. Покрутили. Если звук не пропал, значит берем ВДшку и опять залазим, пробуем пшикнуть на стойку на нашу, на поворотный подшипник. Вот, заливаем, подпыльник заливаем. Вот, залили, пробуем, крутим руль. Скрип, допустим, есть у нас. Дальше. Здесь все понятно. Лезем дальше в ямку. И с ямки будем смотреть, что у нас делается. Так. Как видим, вот у нас сайлентблок. Не совсем в хорошем состоянии. Возможно, и он может скрипеть. Берем его, пропшикиваем. Обильно пропшикиваем. Вылазим с ямы, идем, крутим руль. Скрип, если не пропадает. Берем, пропшикиваем другой сайлентблок. Вот это, допустим. Пропшикиваем. Вылазим с ямы, идем, крутим руль, проверяем. Если у нас, допустим, скрип не пропал, сайлентблоки все пропшикали. Тут еще есть сайлентблок. На этот сайлентблок можно пшикнуть. Каждый сайлентблок лучше по отдельности пропшикивать, вылазить и проверять, чтобы вы уже точно знали, какой у вас сайлентблок, если у вас будет сайлентблок скрипеть. Допустим, не помогло. Все равно скрипит. Дальше лезем к нашей шаровой. Берем наш укол, шприц. С инъекцией пробиваем пыльник. Как видим, пыльник пробиваем. И потихоньку начинаем вдавливать туда масло. Быстро оно не пойдет через иглу. Потихонечку начинаем вдавливать. Вдавили. Можно даже поставить шприц. Пусть оно самотеком немного стекает. Вылазим с ямы. Крутим руль влево-вправо. Все. Наш скрип исчез. В моем случае это шаровая опора. Поездить, конечно, до зарплаты можно, но ее уже по-правильному надо менять. Даже если присмотреться, там уже и пыльник порвался на ней, если видно. Вот. Если прошприцовали шаровую опору, не помогает. Тогда шприцуем наш рулевой наконечник. Также протыкаем и также вгоняем в него масло. Дальше скрипит, не помогает. Берем другой рулевой наконечник. Шприцуем. То есть таким вот образом ВДшкой, шприцом с маслом находим наш источник скрипа. В моем случае это шаровая опора. Я ее залил маслом, проткнул, скрип исчез. Значит, в шаровой опоре у меня не было смазки, поэтому она скрипела. Может скрипеть и стабилизатор, все что угодно. То есть ВДшкой мы пропшикиваем сайлентблоки. Маслом нельзя сайлентблоки пропшикивать, потому что масло разъедает. Таким, значит, образом проверили одну сторону, затем проверили вторую сторону.
и находим источник скрипа. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчики. Всем пока.